Ну, с вашего разрешения, в чем наша основная проблема? Полуправда. Понимаете, вот вроде бы набор фраз, ну вроде бы правильный. Только давайте сейчас по полочкам будем раскладывать. Ну вот первое, господин Рева, скажите, пожалуйста, а откуда берутся вот эти магические субсидии? 51 миллиард в первом чтении проголосовали наши уважаемые депутаты в проекте бюджета. Это же дополнительные налоги, вы же понимаете, да? И для того, чтобы взять 51 миллиард из бюджета, кто-то должен заплатить туда эти налоги. А вот эти кто-то не очень хотят платить налоги. Умные уезжают, их Польша вот так ждет с распростертыми объятиями, объявила. Миллион украинцев готовы принять сейчас. А другие хитрые договариваются с работодателями, занижают себе заработные платы, соответственно, меньше поступает денег в местные бюджеты. Нету в мире страны, в которой в ходе реформ 60% населения пошло на субсидии. Точка. Это свидетельство макроэкономической неправильности этой реформы. Запомните, пожалуйста. Это эксперимент над украинцами, где все мы с вами кролики подопытные. Над нами ставят сегодня эксперимент. Тезис номер два. Господин Рева, запомните, пожалуйста, и господин Коболев, мне вот интересно, правду скажет или нет. И подтвердить смысле то, о чем я говорю. Вы говорите, что действительно без учета списывался на население, по моим подсчетам, миллиард кубов газа ежегодно и перепродавался по другой цене. Так проблема же не в разнице цен. Проблема в том, что не было учета газа. Так вот, я объясняю вам, уважаемые коллеги. Продолжает оставаться ситуация, когда 3,5 миллиона домохозяйств, а это приблизительно 8,5 миллионов населения, продолжает потреблять газ без учета и не собирается частные облгазы ставить счетчики. И мы же не убрали первопричину. Получается так: мы торгуем с вами конфетками, у нас крадут конфетки. Вместо того, чтобы наказать воров и поставить весы, мы поднимаем цену на все конфеты до максимума. Вот ситуацию, которую вы обрисовали. Теперь, дальше. Запомните, пожалуйста. Весь мир, вся Европа в этом году на конференциях обсуждала понятие энергетическая бедность. Это то, о чем говорил Венский институт. Что это такое? Когда, условно говоря, среднее домохозяйство стоит перед выбором оплатить счет на тепло, на электроэнергию или покушать. Так вот это есть энергетическая бедность. И берусь утверждать, Сокращение потребления газа, электроэнергии не за счет мер по энергосбережению произошло, а за счет того, что люди просто начали отказывать себе во всем, что угодно. Вы похвалили уважаемого мэра Житомира, господина Сухомлина. Зря вы его похвалили, объясню почему. Кстати, был бы сегодня ваш руководитель, вице-премьер Павел Розенко на эфире, он бы это сказал. Павел Генрихович, это Козырев, мэр Украинки. Какой у вас процент учета в домах по теплу? 100% домов у него с учетом. Какой у вас, господин мэр Глухова, Терещенко, процент учета в домах? Все, где, где возможно. Максимальный, Об, я так понимаю. О, а я навел справки перед передачей. В городе Житомире за этот год практически ни одного счетчика не было установлено. Понимаете? У них остается учет на уровне 30%. процентов. Знаете, к чему это приведет? К тому, что людям без учета начисляют в полтора раза по этим, извините, идиотским нормативам и идиотским тарифам на центральное отопление, о котором мы с Юлией Владимировной год назад вам читали лекцию. Якутия, вспоминайте. Так вот, в полтора раза начисляют больше денег, больше счетов. И вы, кстати, не вы, хотят наказать вас, а накажут житомирян. Потому что постанова, которую принял пан Гройсман, гласит, если в городе больше 50% домов с учета, то будет выравнивание по счетчикам. А если меньше, то будут всему городу выставлять по нормам. Житомиряне, скажите спасибо своему мэру. Еще один нюанс. Обязательно. Еще один. Сейчас, Нет, я сейчас еще раз, уже три человека. Я еще ответить. раз. Я с удовольствием. Я... Теперь смотрите еще один нюанс. Я не говорю сейчас о цене газа. Мы поговорим на макроуровне еще. Я хочу еще одну тайну вам раскрыть. А вот вы знаете, что такое, что очень сильно влияет на тариф на тепло. Это потери в сетях. Ну, вы, наверное, понимаете, можно сгенерировать сколько угодно тепла, сжечь газа по какой-то цене. Но если в сетях теряется много тепла, то у вас тариф вырастет. Привожу простой пример. Позавчера я был в Приуках, маленький городок, районный, потери в сетях 11%. В городе Житомир, вот счастье э, Житомира тоже где-то 11%. А в городе Винница 21% списывается на потери в сетях. О чем это говорит? Что из-за нерадивости местных властей на 10% у них тариф завышен по отношению к среднему. В городе Киев, к глубокому сожалению, 20% потерь в сетях, чего не может быть по определению. Это одна из теневых схем. Именно поэтому, когда мы говорим о тарифной политике, мы поговорим об энергосбережении обязательно. Это отдельная тема. И, конечно же, надо заниматься массовым энергосбережением, а не пилотными проектами и красивыми картинками, как это происходит сейчас. Но шоковый удар тарифами именно заключается в том, что те, кто стоят за НАК нефтегазом, они захотели свой кусок оторвать огромный. По дороге облгазы, которые злоупотребляют с учетом, с, внутри, с потерями технологическими, отрывают свой кусок. Дальше газ доходит до тепла Коммунэнерго. Там еще пропадает, и в результате все это вываливается на население. А дальше вы нам рассказываете про магические субсидии. Я еще раз говорю: люди убегают от налогов, которых в цене на газ сидит 52%. Запомните эту цифру. Пока все.